убедительнейшая просьба еще раз убрать телефончики, всем хорошо сесть и начинать слушать. Мы начинаем. Если солнце ярче светит, если птицам не до сна, если стал теплее ветер, значит к нам пришла весна. Пришла пора весенняя, пришла пора цветения, и значит настроение у всех людей весеннее. Здравствуйте, мои друзья! Всех вас рада видеть я. Ярче вы лучи сияйте и земельку согревайте. Зеленейте стебельки, расцветайте все цветы. Весна, красна, что в подарок ты нам принесла? Принесла я для лугов покрывало из цветов. Принесла я для полей стены звонкие дождей. Принесла для елки новые иголки. Для осин и для берез свежих листьев цветос. Соскучились мы зимой по теплому солнышку, по птеням, по пению птиц, журчанию ручья, но тебе весна красна. С приходом своим я даю вам много праздников. Ранней весной Масленицу, Благовещение, Вербное воскресенье. Но самый большой праздник, который я вам принесла, называется Пасха. А вы знаете, что это за праздник? Этот праздник светлый, чистый, день, когда Христос воскрес, ради солнышком лучистым улыбается с небес. Люди с давних пор встречают праздник Пасхи песнями, хороводами. Давайте мы с вами послушаем красивую песню. Почему весна такая чудная, с изумрудной росписью небес? Почему душа к восторгам чуткая? Он воскрес, ликуйте, он воскрес. Радость потекла живыми руслами, словно сок разбуженных берез. Почему Праздник Пасхи – самый большой светлый праздник всех христиан. Пасха всегда празднуется в воскресенье. В этот день во всех церквях звенят колокола. Звонят по-особому, торжественно. Этот звон зовется пасхальный благовестный. Пасха – величайший праздник для каждого человека. И в первую очередь это возрождение души, рождение нового человека. Человек, готовясь к Пасхе, проходит путь
самосовершенствования. В нашей школе праздник, посвященный Пасхе, в котором участвует каждый ученик нашей школы, проходит уже не один год. Но, к сожалению, в период пандемии праздники прекратились. И мы вынуждены были перейти в дистанционный формат. Мы записывали фильмы, но это было не совсем то, что хотелось. Было меньше эмоций, было меньше переживаний. Да, другого выхода не было. Но сегодня традиция заново возродилась. Вот как Пасха, когда рождается душа вновь, так же и праздник у нас в этом году вновь возродился. Колокол, дремавший, разбудил поля. Улыбнулась солнцу сонная земля. Понеслись удары к синим небесам. Звонко раззовется голос по лесам. Скрылась за рекою белая луна. Звонко пробежала резвая волна. Тихая долина отгоняет сон. Где-то за дорогой замирает звон. Так начинается церковная служба, так звонят колокола в пасхальное воскресенье. Пасха – царь дней, праздников праздник и торжество торжеств, так называют этот день. В нашей стране его отмечают ярче, пышнее, нежели самый главный праздник христианского мира – Рождество. В церкви накануне проходит пасхальная всенощная. В полночь крестный ход и служится пасхальная утренняя и литургия. А за неделю всем этим торжествам предшествовало вербное воскресенье, праздник входа Господня в Иерусалим. А как вы думаете, почему именно вербу выбрали люди в качестве предвестника праздника? Вербное воскресенье – день, в который Господь Иисус Христос вошел в Иерусалим вместе со своими учениками. Его торжественно встречали с пальмовыми ветвями в руках, как царя и чудотворца. Но Иисус Христос знал, что в Иерусалиме Он пострадает за людей, умрет на кресте и воскреснет. И самое главное, по аплодисментам зрителей было понятно, сколько, не знаю, сколько благодарности, наверное, было каждому педагогу, который этот праздник создавал. Тиверий, император, там купец заморский. Пустить его.
Великий император и владыка, прими в дар вот это ожерелье из жемчугов, рубинов и сапфиров. Приму твой дар, иди. Посол египетской страны. Пустить. Великий царь Тиверий, дар от нас, прими ты это золото в избытке. Пусть золото усилит власть твою и укрепит могущество державы. Достойный дар. Правитель, сицилийский вельможа. Пустить его. Тверий, в Сицилии я вам привез алмаз, огромной ценности очень редких свойств, достоин сиять в короне вашей. И это дар приму. Иди-ка с миром. Кто там еще? О, сейчас узнаем. О, женщина, кто ты? Известно ли тебе, что все приходят к императору с дарами? Какие камни драгоценные и ткани, правитель, ты нашему несешь? А может и угощение какое? Мария я из города Магдамы. Я раньше часто во дворце бывала. Сегодня с важной вестью пришла. Когда-то тоже я была богата и приносила ценные подарки. Сегодня я богата только верой Спасителя и Господа Христа. Что я могу сегодня подарить? Вот дар, яйцо, символ жизни. Христос воскрес! Что ж, дар твой невелик, но если весть важна, пройди. Мария Магдалина, что тебе? Тиверий, император, я пришла тебе сказать о чуде воскресения. Наш Бог, Иисус Христос воскрес. Весь мир от рабства смерти Он избавил. Христос воскрес! Как может кто-нибудь воскреснуть? Невероятно это, невозможно. Когда лишь только я поверю в воскресенье, когда яйцо это станет красным. О, император, посмотри скорее, яичко розовеет, нет, темнеет. О чудо, оно стало ярко-красным. Воистину Иисус Христос воскрес! Такой праздник в нашей школе проходит не впервые. Это уже традиция. Очень важно то, что в этом празднике участвует вся школа. Раньше благую весть распространяли апостолы. Сейчас же дети, принимающие участие в концерте, распространяют эту благую весть по школе. К этому празднику все относятся серьезно. От учителей до наших артистов. Все стараются усердно. Под напев молитв пасхальных и под звон колоколов к нам летит весна из дальних, из полуденных краев. Зеленеющему поле бреют темные леса, небо плещет точно море, море точно небеса. Море точно небеса, сосны в бархате зеленом и душистая смола по чешуйчатым колоннам янтарями потекла. Зеленеющему поле бреют темные леса, небо плещет точно море, море точно небеса. Море точно небеса. И в саду нас сегодня я заметил, как тайком во Христос совался ландыш с белокрылым мотыльком. Звонко капают капели возле нашего окна. Птицы весело запели, Пасха в гости к нам пришла. Пасха в гости к нам пришла. Я пока под впечатлением, я очень так волнуюсь, радуюсь, дорогие мои. Потрясающий концерт. Удивительно то, что атмосфера очень хорошая. Артисты прекрасно все сделали, молодцы. Приятно было видеть. Наверное, репетиций много было.
понятно. Дорогие мои, Светлое Христово воскресенье, Пасха, Пасха Христова – это праздник праздников. И сегодня вы этот праздник украсили своими талантами. Радуйтесь тому, что у нас есть с вами вера Христова, вера православная, вера истинная. То, что у нас есть храм с вами здесь, рядом, и не один. У нас очень много красивых церквей. Желаю вам всем, дорогие мои, в эту светлую седмицу посетить хотя бы один раз, прийти в храм, помолиться там, поставить красные свечи пасхальные, поблагодарить Бога за то, что у нас есть с вами жизнь, школа, страна, за то, что у нас есть то, что у нас есть с вами. И порадоваться этому. Поздравляю вас, дорогие мои, искренне, от всего сердца. Благодарю вас за сегодняшний праздник. И за руководительный праздник. Спасибо. Спасибо, Господи. Уважаемые педагоги, большое вам спасибо за организацию такого прекрасного концерта, прям вот до слез. Видно, что сделано с душой, с большой отдачей. Хочу всех поздравить с этим светлым праздником, Пасхой, и пожелать всем мира, добра, любви, счастья и мирного неба над всем над головой. Спасибо еще раз. Христос воскресе! Всем спасибо большое. Огромное спасибо Ромовой Любовь Николаевне, которая поставила и соединила все поколения в единое целое, организовала такую важную работу. Хотя все мы очень заняты, но тем не менее это очень-очень важный день.